также сегодня за столом присутствует. После развода решил оставить себе фамилию знаменитой жены. Если задрать юбку бабки, там можно увидеть его подбородок. Со своих пешком в Москву, другого объяснения его большим икрам нет. Рекламирует лайм, потому что любит текилку и полизать солененькое. В своей квартире не смывает черкаши, чтобы хоть что-то в Москве напоминало о Шадринске. Человек, который сосал шастуну. Просто без шутки. Это не мы придумали, это фанфик. Игорь Джабраилов. Просто. Вот так меня и запомнят. Этот же разбился, этот. Шастуну сосал.